Patiti namine. Vanchakalpatarupyascha kripa sindhupya eva cha patitanam pavanebhyo vaishnavebhyo namo namaha. Namo Mahavadanyaya Krishna Prema Paradayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namne Gauratvishe Namaha. He Krishna Karuna Sindhu Dinabandhu Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostute Tapta Kanchana Gaurange Radhe Vrindavaneshwari Vrishabhanu Sute Devi Pranamami Hari Priye Divyat Vrindarayani Kalpadrumatach Shrimat Ratnagara Sinhas Nastav Shri Radha Srila Govinda Devyo Prashtaribhik Sevyamana Usmarami Vrindayai Tulasi Devyai Priyayai Keshyavasyacha Krishna Bhakti Pradadevi Satyavachai Namo Namaha. Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Ramo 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Ramo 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Ramo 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 Hare Hare. Здравствуйте всем. Bonjour à tous. Спасибо, что пришли. Merci d'être venus. Мы пели баджан под названием Атманиведана. Nous avons chanté un bhajan qui s'appelait Atmanivedanam. Этот баджан написан Бхактивинодом Такуром. Un bhajan qui a été écrit par Srila Bhaktivinoda Thakur, И он является частью Шикшаштаки. qui se trouve être une partie du Shikshashtaka. И мне бы хотелось немножечко почитать перевод. Je voudrais en lire la traduction. «О мой Господь, Ô mon Seigneur, с тех пор, как душа моя обрела вечный приют у Твоих лотосных стоп, depuis que mon âme a pris le refuge de tes pieds pareils de lotus, мое счастье не знает границ. mon bonheur ne connaît pas de limite. От былых печалей не осталось и следа, Ma tristesse et mon anxiété se sont tues, и ничто более меня не беспокоит». et... Мне что переводить, что написано или то, что ты говоришь? Лучше, что я говорю. Еще раз. «И ничто более меня не беспокоит». Et plus rien ne me cause d'anxiété. Весь мир я вижу утопающим в блаженстве. Je perçois tout l'univers. Tout l'univers est pour moi plongé dans la félicité. И что означает Атманиведанам? Que signifie Atmanivedanam? Атманиведана означает вручение себя Господу. Cela signifie le don de soi au Seigneur. И это только часть и одна из ступеней шаранагати, то есть самопредание. Ce n'est qu'une partie et qu'une étape dans le Sharanagati. И человек, который вручил себя полностью Кришне, Господу, Et Верховному une Господу, personne qui s'est complètement abandonnée à Krishna, au Seigneur suprême, как говорит Бхактивинод Такур, comme dit Bhaktivinoda Thakur, он видит мир утопающим в блаженстве. il perçoit l'univers comme plongé dans la félicité. Ему не важно, где он находится и с кем он находится. Peu lui importe où il se trouve et avec qui il se trouve. Он везде видит милость Господа. Il voit la miséricorde du Seigneur en toutes choses. У твоих лотосных стоп, источающих нектар бессмертия, у твоих жизнь свободна от страха и тоски. Можно сказать, находясь у твоих лотосных стоп. Me trouvant près de tes pieds pareils de lotus, Источающих нектар бессмертия, desquels émane un nectar d'immortalité, жизнь свободна от страха и тоски. vivre libre de peur et de lamentation. Господь, Он вечен. Le Seigneur est éternel. И смерть, она существует только в этом материальном мире. Et la mort n'existe que dans ce monde matériel. И наша душа, атма, она вечна тоже. Notre âme, Atmana, est elle aussi éternelle. И наше вечное положение — это слуга Господа.
notre position éternelle consiste à être un serviteur du Seigneur. И таким образом, почему мы должны бояться чего-то в этом мире? Et pourquoi devrions-nous donc avoir peur de quelque chose en ce monde? Мы будем бояться только тогда, когда мы будем отождествлять себя с этим телом. Nous n'aurons peur que lorsque nous nous identifions à ce corps. Потому что тело, оно не вечно, естественно. Parce que le corps, lui, n'est pas éternel. Но Майя, она нас покрывает, и мы думаем, что мы будем жить вечно в этом именно теле. Mais Maya nous recouvre et nous pensons que nous vivrons éternellement dans ce Мы corps-là. привязываемся к самому телу, к тому, что его окружает, и мы думаем, что мы есть это тело, что наша квартира — это наша квартира, что наши дети — это наши дети, что наша семья — это именно наша семья. Но на самом деле, когда мы меняем тело, все меняется. Nous sommes attachés à ce corps et nous pensons que notre appartement et également à tout ce qui est relié à ce corps. Ainsi, nous pensons que notre appartement, c'est notre appartement, que nos enfants sont nos enfants. Et mais lorsque nous changeons de corps, tout ce qu'il y a autour de lui change aussi. И Бхактивинода Такур, он говорит как раз о страхе и говорит о тоске. Et Bhaktivinoda Thakur parle justement de la peur et de la lamentation. Если мы не отождествляем себя с этим телом, то о чем нам тосковать? Не отождествляем. Si nous ne nous identifions pas avec ce corps, quel est pour nous le sujet de lamentation? Если мы все время с Кришной, то нам все время весело, мы все время счастливы. Si nous sommes toujours avec Krishna, nous sommes toujours heureux et joyeux. Я всего лишь слуга в твоем доме и тружусь не ради плодов, а только чтобы ты был доволен. Je ne suis qu'un serviteur dans ta maison et je ne... Тружусь работать. Oui, je ne travaille que sans attachement au... Я только чтобы ты был доволен. Je ne travaille... И тружусь не ради плодов, а только чтобы ты был доволен. Et donc je travaille, je sers sans attachement aux fruits et seulement pour ta satisfaction. Так я всегда помню о твоих лотосных стопах. Ainsi, je me rappelle toujours de tes pieds pareils au lotus. И таким образом мы понимаем, что человек, который вручил себя Господу, et ainsi, nous pouvons comprendre qu'une personne qui s'est abandonnée au Seigneur, он просто посвящает абсолютно всю свою деятельность ему. Lui consacre complètement toutes ses activités. Он не разделяет на духовную жизнь и материальную жизнь. Il ne sépare pas la vie matérielle et la vie spirituelle. Он использует абсолютно все свое тело, абсолютно все свои отношения с другими людьми для блага Господа. Il utilise son corps entier et toutes ses relations avec les autres personnes pour le bien du Seigneur suprême. И как раз мы практикуем бхакти-йогу. Et si nous pratiquons le Bhakti Yoga, бхакти означает любовь. Bhakti signifie amour. И также бхакти означает сева. Et Bhakti signifie également seva. И любовь означает служение. Amour est synonyme de service. И как раз когда Кришна уезжал из Вриндавана, lorsque Krishna s'en allait de Vrindavan, гопи, они хотели остановить его. Les gopis voulaient l'arrêter. И они сказали, что если ты начнешь ехать, мы просто положим свои тела под колесницу. Et on dit que si tu t'en vas, nous nous mettrons simplement sous le char. Потому что они не хотели жить без него. Car elles ne voulaient pas vivre sans lui. И тогда он спросил, вы считаете, что... Как же он спросил? Вы считаете меня объектом своего служения? Alors il leur demanda, me considérez-vous comme un objet de votre service? И они ответили «да». Ils répondirent que oui. И он спросил, так а что нужно делать для того, чтобы объект служения был счастлив? Et il continua, que faut-il donc faire pour que l'objet du service soit heureux? И они ответили, что удовлетворять его желания. Et ils répondirent,
il faut satisfaire ses désirs. И как раз Кришна сказал, что ну, это мое желание поехать в Мадхуру. Et Krishna leur dit alors, mais c'est mon désir d'aller à Mathura. И таким образом гопи они отпустили Кришну, потому что они выполняли служение. Ainsi, les gopis laissèrent Krishna partir, car de cette manière, elles accomplissaient un service. Это был его план, и они хотели, чтобы он был счастлив. C'était son plan, et elle voulait qu'il soit heureux. И таким образом, когда мы по-настоящему служим кому-то, кому мы любим, Ainsi, lorsque nous servons quelqu'un que nous aimons réellement, мы забываем абсолютно о собственном счастье. nous oublions complètement notre propre bonheur. Но в материальном мире иногда не получается, когда мы служим кому-то, не всегда нам кто-то отвечает. Mais dans le monde matériel, lorsque nous servons quelqu'un, cette personne nous répond, ne réciproque pas forcément avec nous. Я думаю, все слышали о таком понятии, как безответная любовь и так далее. Je pense que tout le monde connaît la notion d'amour, l'amour qui va dans un seul sens, comment on appelle ça oui, l'amour unilatéral. Также мы можем видеть на примере родителей, которые дают свое внимание и любовь ребенку, но иногда он тоже не отвечает потом, когда он взрослеет, он не заботится о своих родителях. Nous pouvons voir également l'exemple d'un enfant duquel les parents prennent soin et leur donnent tout leur amour, mais cet enfant après ne leur rendra pas forcément ce même amour. И таким образом мы можем понять, что в этом мире, если мы привязываемся к кому-то, если мы служим вот так вот просто предавшись кому-то в этом мире, мы будем только страдать. Et si nous attachons à quelqu'un et nous le servons de cette manière dans le monde matériel, nous ne ferons que souffrir. Потому что, допустим, Кришна, он отвечает нам в 10 раз больше, чем мы даем ему что-то. Parce que Krishna, lui, nous rend 10 fois plus que ce que nous lui donnons. И он безграничен, он может отдавать всегда. И также, так как мы душа, мы тоже безграничны, мы можем давать ему тоже много всего. Et comme il est illimité, il peut toujours nous donner quelque chose en retour, et nous, comme nous sommes une âme, nous sommes toujours aussi en état de donner. Но друг с другом мы так взаимодействовать не можем. Mais entre nous, nous ne pouvons pas relationner de cette manière. И поэтому, если мы предаемся кому-то в этом мире, точно так же просто, несмотря ни на что, мы будем страдать. C'est pourquoi, si nous abandonnons à une personne de cette manière, nous ne pourrons que souffrir. Потому что способности человека рядом, они тоже ограничены. Он не может отдать больше, чем он имеет. Car les possibilités de la personne qui se trouve à côté de nous sont limitées et elle ne peut pas donner plus que ce que sa capacité lui permet. И я слушала лекцию Гурудева, Бхактивинода Бодхидхарма Госвами Махараджа. J'ai écouté une classe de Srila Gurudev, Bhaktivedanta Bodhidharma Goswami Maharaj. И он сказал очень интересную вещь по поводу севы. Il a dit une chose très intéressante au sujet du seva. Он сказал, что мы должны делать севу и всегда повторять, как бы, если мы делаем севу, но мы не повторяем харинам, то это сева означает, что это карма-канда. Il a dit que si nous faisons du service sans chanter le harinam, c'est comme si nous accomplissions du karma kanda. То есть мы никогда не должны забывать о том, что мы должны повторять святое имя Господа. Nous ne devons jamais oublier qu'il nous faut chanter le saint nom du Seigneur. Иногда бывает очень много севы и так далее, но если мы не помним о Кришне при этом и не повторяем его святые имена, это ничего не значит, и мы просто зарабатываем сукрити. Il peut y avoir parfois beaucoup de services, mais si nous oublions Krishna et ses saints noms, nous ne faisons qu'accumuler de la sukriti. И как раз Бхактивинода Thakura, он и говорит, что «так я всегда помню о твоих лотосных стопах». Et Bhaktivinoda Thakur dit ainsi je me rappelle toujours de tes pieds pareils de lotus. Потому что когда мы повторяем харинам, мы также совершаем и смаранам памятование. Parce que en chantant le saint nom, nous accomplissons également smaranam, le souvenir. Все трудности служения тебе мне дороги так же, как и радости. Toutes les difficultés que je rencontre en te servant me sont aussi chères que la joie.
Потому что те и другие избавляют от страданий невежества. Car l'un et l'autre libèrent aussi bien des souffrances venant de l'ignorance. И мы можем видеть, что всегда, абсолютно всегда у нас возникают какие-то препятствия и трудности на пути нашего садханы. Et donc nous pouvons voir que nous avons toujours des obstacles sur le chemin de la sadhana. И Кришна, и Гурудев, они нас просто проверяют таким образом. Krishna et Gurudev nous vérifient, oui, nous testent simplement. И они смотрят, на каком же уровне мы находимся. Et ils regardent à quel niveau nous nous trouvons. Насколько мы предали себя Господу. Et à quel point nous sommes dévoués au Seigneur. И мы можем видеть, что, естественно, иногда бывают какие-то препятствия именно заметные очень сильно. Допустим, если кто-то приходит, начинает с нами говорить плохо или так далее, мы сразу понимаем, что это тест. Parfois, ce peuvent être des... Иногда мы можем видеть, что чисто физически какие-то препятствия приходят, допустим, какие-то люди или обстоятельства, и мы можем видеть, что да, это Гурудев, он действует так, это Кришна, он действует так, он нас проверяет. Parfois, même au niveau physique, on peut voir, par exemple, dans la relation avec certaines personnes, que c'est ce Gurudev et Krishna qui nous éprouvent. Но также есть такой процесс, который называется анартха ниврити. Mais il existe également un processus qui s'appelle Anartha Nivriti. Это процесс, когда мы избавляемся от плохих качеств. Le processus pendant lequel nous nous défaisons de nos mauvaises qualités. Он один из самых трудных и самых долгих. C'est un des processus des plus longs et les plus difficiles. Но все вайшнавы говорят, что как только мы пройдем процесс анартха ниврити, сразу все станет лучше, и наша практика станет лучше и так далее. Mais les Vaishnavas disent que dès que nous aurons traversé ce processus de Anartha Nivriti, notre pratique deviendra meilleure. И как раз, когда мы избавляемся от именно плохих качеств, мы можем видеть, что иногда Гурудев нас проверяет, но мы не видим этого из-за своего гнева или невежества. Et lorsque nous nous purifions de ces mauvaises qualités, Гурудев нас проверяет, но мы не видим из-за своего гнева или невежества. Gurudev nous éprouve, mais nous ne pouvons pas le voir à cause de notre colère. Мы находимся под влиянием эмоций, которые сильнее нас. Et nous sommes sous l'influence d'émotions qui sont plus fortes que nous. Но в такие моменты нам нужно просто помнить всегда о Гурудеве и молиться ему. Et lors de ces moments, il nous faut toujours nous rappeler de Gurudev et le prier. И предлагать все абсолютно Гурудеву. Tout offrir à Gurudev. И один раз я слышала историю. Une fois, j'ai entendu une histoire. О том, как один ученик отдавал абсолютно все Гурудеву. Une histoire d'un disciple qui donnait tout à son maître spirituel. И он, получается, это было в Индии, он ушел собирать мадхукари, то есть пожертвования. Cela se passait en Inde et il s'en était allé demander Madhukari, c'est-à-dire la charité. И тогда, когда он вернулся, он отдал абсолютно всю мадхукари, получается, Гурудеву, и он просто начал кричать и ругаться на Гурудева бранными словами и так далее. Après avoir fini de collecter Madhukari, il vint remettre ça à son Gurudev et commença à crier très fort. С гневом и так далее. Avec colère. И потом, когда он закончил, Гурудев спросил, ну что это было? Après avoir fini, son maître spirituel demanda qu'est-ce que c'était. И тогда ученик ответил, что я предлагаю тебе абсолютно все. То есть я собрал мадхукари, и также человек, который давал мне или у которого я просил, он просто на меня точно так же накричал. И я отдал тебе эти все эмоции. Le disciple répondit, je te donne tout, ce que j'ai reçu en charité,
Et une personne qui m'a également donné la charité m'a crié dessus, et c'est pourquoi je te remets tout, y compris les émotions. И он сказал, что просто я не могу с этим справиться, но я знаю, что если я все буду тебе отдавать, тогда все будет хорошо в моей духовной практике. Il ajouta que seul il ne pouvait ne pouvait venir à bout de cela, et c'est pourquoi il lui remettait tout. И тогда Гурудев, естественно, был доволен. Et le maître spirituel fut satisfait. Потому что мы не есть этот гнев. Parce que nous ne sommes pas cette colère. И таким образом мы должны предлагать абсолютно все Гурудеву. Et nous devons tout offrir à Gurudev. И Вайшнавы, Гурудев, он нам поможет. Et les Vaishnavas et Gurudev nous aideront. Но также нужно не забывать, что мы предлагаем не только все плохое, но мы предлагаем абсолютно и все хорошее. То есть абсолютно все, что мы имеем, мы предлагаем Гурудеву, и тогда мы можем видеть, что это все внешнее и нас не касается. Certes, il ne faut pas offrir que les choses négatives à Gurudev, il faut offrir tant ce qui est positif que ce qui est négatif, et ainsi nous pourrons prendre conscience que ce sont des choses externes. И Бхактивинод Такур говорит, что трудности в служении, они избавляют от страданий невежества. Bhaktivinoda Thakur dit que les difficultés dans le service libèrent des souffrances provenant de l'ignorance. Поэтому мы должны принимать абсолютно все, все вот эти вот препятствия и трудности в служении. Nous devons donc tout accepter, toutes les difficultés, les obstacles qui surviennent dans le service, И не переставать при этом служить. et sans pour autant s'arrêter de servir. Мой Гурудев, он говорил о том, что мы находимся в поезде, можно сделать такую как бы аналогию, да. On peut dire l'analogie suivante que disait mon Gurudev. C'est comme si nous étions dans un train. И локомотив этого поезда — это Бхактисиддханта Сарасвати. La locomotive de ce train, c'est Bhaktisiddhanta Saraswati. Локомотив этого поезда — это Бхактисиддханта. Так вот, поезд, он имеет разные вагоны, это разные матхи, разные направления, разные ачарьи. Ce train a plusieurs wagons qui représentent des différents maths. И так как мы получили инициацию, можно сказать, что у нас есть уже билет. Et sachant que nous avons reçu l'initiation, on peut dire que nous avons déjà un billet. И этот поезд, он идет на Голоку Вриндавану. Ce train a pour direction Goloka Vrindavana. И Бхактисиддханта, он берет абсолютно всех и ведет на Голоку Вриндавану. Bhaktisiddhanta prend tout le monde et les amène à Goloka Vrindavana. У нас есть билет, и мы сидим в поезде. Nous avons un billet et nous sommes assis dans le train. И он сказал, что у вас есть уже абсолютно все. Вы уже в поезде, вы уже с билетом. Вам главное только не выйти из этого поезда. Et il continua. Vous avez tout, le billet, vous êtes dans le train, et l'essentiel pour vous maintenant, c'est de ne pas en sortir. Потому что он говорит, что иногда двери поезда не открываются, и вы видите там семья, дети, работа и так далее. Вам хочется выйти, но вам нужно остаться в поезде. Et il disait, parfois les portes du train s'ouvrent et vous pouvez voir le travail, les enfants, la famille, et ça peut vous donner envie de sortir. И таким образом мы должны просто продолжать практиковать, несмотря ни на что. Et ainsi, nous devrons simplement continuer à pratiquer, quoi qu'il advienne. И, естественно, так как мы находимся там не одни, мы не должны беспокоить кого-то при этом. Et d'autre part, comme nous ne sommes pas tout seuls dans le train, nous ne devons pas non plus perturber ou créer gêner les autres. Мы должны быть спокойными, уважать окружающих. Nous devons être calmes et respecter les autres. Потому что если мы будем беспокоить абсолютно всех, нас просто выпнут из этого поезда. Parce que si nous causons des désagréments, on nous forcera à sortir du train. Я уже рассказывала эту историю о том, как Гурудев
сказал кому-то, что если ты будешь продолжать курить или пить, я не помню точно, он сказал, что я просто прерву твою связь с Парампарой. Gurudev avait dit une fois à un de ses disciples que s'il ne cessait pas de boire ou de fumer, il interromprait complètement le lien qu'il lui avait donné avec la Guru Parampara. И таким образом, я думаю, вы тоже слышали историю о том, как Гурудев отказывался от своего ученика. Je pense que vous avez déjà entendu l'histoire dans laquelle Gurudev avait rejeté un disciple. Поэтому мы не должны думать, что мы можем делать все, что нам хочется, и милость вайшнавов придет. Et c'est pourquoi nous ne devons pas penser que nous pouvons faire n'importe quoi et que la miséricorde d'un Vaishnava viendra quand même. Мы должны исполнять их наставления, и тогда милость вайшнавов придет. Nous devons réaliser leurs instructions et alors la miséricorde des Vaishnavas viendra. С радостью служа тебе, я позабыл о том, кем был раньше. En te servant joyeusement, j'ai oublié ce que j'étais avant. Я знаю только, что я твой, а ты мой. Je sais seulement que je suis tien et que tu es à moi. Чем более я могу еще желать? Чего более я могу еще желать? Que puis-je désirer de plus? И мы можем видеть, что это удивительный уровень Атманиведана. Et nous pouvons voir que Atmanivedanam est un niveau étonnant. Потому что мы понимаем, что я твой, Кришна, а ты мой. Car à ce niveau, on comprend que Krishna est à nous et nous appartenons à Krishna. Иногда у нас возникают такие идеи, что да, вот Кришна мой, или вот я для Кришны. Parfois, cette idée nous vient que Krishna est à nous et nous appartenons à Krishna. Но у нас нет стабильности в этой идее. Mais nous ne sommes pas stables, nous ne sommes pas établis de manière stable dans cette idée. Мы находимся просто на каких-то качелях, которые идут вверх и вниз, и сегодня мы думаем: Кришна, я твой, забери меня, а потом мы думаем, вообще не думаем о Кришне. Nous nous trouvons sur une balançoire et un jour nous pensons: oh Krishna, prends-moi et emmène-moi. Et le jour d'après, nous ne pensons même pas à Krishna. Но мы должны понимать наше положение, и мы должны молиться вайшнавам о том, чтобы у нас была стабильность в нашей практике. Mais nous devons prier les Vaishnavas d'avoir une stabilité dans la pratique. Чтобы мы не считали себя сегодня парамахамсами, а завтра мы просто падшие. Afin de ne pas se considérer un jour un paramahamsa et le jour d'après quelqu'un de très déchu. Но также хорошо, что у нас есть такие чувства по отношению к Кришне, мы должны все же как-то их развивать и так далее. Mais d'un autre côté, il est tout de même bon que nous ayons de tels sentiments envers Krishna et il faut les développer. Но в любом случае все наши чувства и так далее мы должны проверять и рассказывать об этом старшим вайшнавам, Гурудеву, и чтобы он подтверждал, это правда или нет, если есть какие-то реализации. Mais nous devons examiner ces sentiments, nous devons en parler, les partager avec les Vaishnavas aînés, avec le maître spirituel, notamment s'il y a des réalisations, afin de savoir si elles sont réelles ou authentiques ou non. И Гурудев, он как врач, он всегда нам даст нужное лекарство, он всегда увидит, что у нас в сердце и так далее, над чем нам нужно работать. Et Gurudev, comme un bon médecin, nous donnera toujours le bon médicament et il nous montrera ce sur quoi nous devons travailler. И если вам не нужно говорить о каких-то высоких темах и так далее, он и не будет говорить. Et si vous n'avez pas le besoin de parler de sujets élevés, il ne les abordera pas. Я знаю, иногда преданные спрашивают моего Гурудева о каких-то высоких темах, о Раде Кришне и так далее, но он просто уходит на тему кармы, гьяны, йоги и так далее, на самые-самые базовые темы, потому что он понимает, что уровень этих преданных не соответствует их вопросам. Или он говорит: я отвечу позже, и не отвечает, или что-то типа того. Parfois, Gurudev, des dévots posent des questions d'ordre assez élevé à Gurudev sur Krishna, mais voyant que, par exemple, le niveau de ces personnes
est plus bas que celui des questions qu'elle pose, il les esquive en disant qu'il y répondra plus tard, ou bien il revient sur les sujets plus basiques comme le yoga, jnana, karma. И таким образом Гурудев, он нам дает то, что именно нам нужно и над чем нам нужно сейчас работать. Et ainsi, Gurudev nous donne précisément ce dont nous avons besoin et ce sur quoi nous devons travailler. Утопая в океане блаженства, Me noyant dans un océan de félicité, Бхактивинода говорит: «Все мои усилия направлены лишь на тебя». Bhaktivinoda dit: tous mes efforts sont dirigés exclusivement vers toi, И нет у меня желаний, не связанных с тобой. et je n'ai point de désir qui n'ait de relation avec toi. Я уже нахожусь в твоей обители. Je me trouve déjà dans ta demeure. И это то, о чем я говорила, о том, что человек, предавшийся Кришне, он понимает, что он не здесь, он уже с Кришной, он уже на Голоке Вриндаване. C'est ce que je disais. Celui qui est avec Krishna comprend qu'il n'est plus ici, mais il est à Goloka Vrindavana avec Krishna. И мы знаем, что возвышенные вайшнавы, находясь даже в этом мире, они могут находиться с Кришной. Et nous savons que les Vaishnavas élevés, même en se trouvant dans ce monde, peuvent en vérité être avec Krishna. Но мы можем найти Кришну как раз в Харикатхе. Mais en ce qui nous concerne, nous pouvons obtenir Krishna dans la Harikatha. Потому что когда чистый преданный говорит о Кришне, это и есть Харикатха, и там есть Кришна. Car lorsqu'un pur dévot donne la Harikatha, elle traite justement de Krishna. Также я читала очень интересную часть. Это был разговор Бхактивалабхи Тиртха Махараджа с преданными. J'ai également lu quelque chose de très intéressant, une discussion de Srila Bhaktivedanta Tirtha Goswami Maharaj avec ses disciples. Это, получается, его ученик, он составил какие-то издержки из его писем и так далее, из разговоров, и он назвал эту часть, называется «Пыль под стопами гопи». Un de ses disciples avait mis plusieurs extraits de réponses, de lettres, et donc ce recueil-là, dans cette partie, s'appelle la poussière sous les pieds des gopis. И как раз рассказывается о том, Бхактивалабха Тиртха Махарадж рассказывает о том, как в один день Бхактипрамудпури Госвами Махарадж в Гопинат Гаудиматхе он попросил говорить абсолютно всех Харикатху. Et Bhaktivedanta Tirtha Goswami Maharaj relate le moment où Srila Puri Maharaj dans la Gopinath... Ah oui, Srila Bhakti Pramoda Puri Goswami Maharaj à la Gopinath Gaudiya avait demandé... Сказал всем говорить катху. Avait demandé à tous de donner la Harikatha. И Бхактивалабха Тиртха Махарадж, он сказал: ну как же я могу говорить Харикатху? Et Bhaktivedanta Tirtha Maharaj avait dit: mais comment moi puis-je donner la Harikatha? И как раз он здесь рассказывает о том, о славе Харикатхи. Et il explique ici les gloires de la Harikatha. И о том, как он недостоин говорить Харикатху, что все, что он говорит, это не есть Харикатха. Et également le fait il dit qu'il n'est pas digne de parler de la Harikatha. Потому что настоящая Харикатха, она не отлична от Кришны. Or, la vraie Harikatha n'est pas différente de Krishna. И Кришна может дать только возвышенный вайшнав, только спутник, его спутник. Что может дать? Кришну. Et seul un associé très élevé peut donner Krishna. И также он рассказал одну историю, как он ездил, проповедовал с остальными брамачари в разные города, и в одном городе спросили, когда приедет Гурудев Бхактивалабха Тиртха Махарадж, Бхактидайта Мадхава Госвами Махарадж. Et une fois, il était en prédication, il prêchait dans plusieurs endroits, et une fois arrivé,
un jour, on lui demanda quand devait venir le maître spirituel de Srila Bhaktivedanta Bhaktivedanta Goswami Maharaj, qui est Srila Bhaktivedanta Madhava Goswami Maharaj. И тогда они там порешали какие-то вопросы, и тогда они организовали приезд как раз Бхактидайта Мадхава Госвами Махараджа. Он приехал в этот город. Ils avaient élucidé certaines questions et organisé la venue de Srila Bhaktivedanta Goswami Maharaj. И до этого они уже вместе с Брамачари, они уже останавливались в этом городе на примерно 3 дня, то есть они уже рассказывали какую-то катху. Et à ce moment, cela faisait déjà 3 jours qu'ils étaient dans cette ville avec les brahmacharis. Но потом приехал их Гурудев, когда он начал говорить, стало намного больше людей приходить. Donc ils donnaient déjà une harikatha, mais quand arriva le maître spirituel, plus de gens commencèrent à venir. И человек, в доме которого оставался Бхактидайта Мадхава Госвами Махарадж, он говорил с Бхактивалабхатирта Махараджем. Et la personne qui hébergeait Bhaktivedanta Goswami Maharaj, Madhava Goswami Maharaj, parla avec Bhaktivedanta Goswami Maharaj. И он сказал: я хочу вам что-то сказать, но я боюсь вас обидеть. Et il lui dit: je voudrais vous dire quelque chose, mais j'ai peur de vous offenser. И Бхактивалабхатирта Махарадж спросил: ну что, ты меня не сможешь обидеть? Ты приютил моего Гурудева в своем доме, ты организовал большой фестиваль, это невозможно обидеть меня. Et Tirtha Maharaj dit mais ce n'est pas possible car tu as hébergé mon Gurudev, tu as organisé un si grand festival. И тогда этот человек сказал, что я вообще не понимаю, как это происходит, потому что вы говорили катху, и сейчас ваш Гурудев говорит то же самое, но почему-то его слова, они влияют больше и трогают сердце больше. Alors donc il lui dit: vous avez donné une harikatha, mais lorsque votre Gurudev est arrivé, il a dit la même chose, mais pourtant ces mots ont eu plus de... Трогает сердце и немного влияет. Ces mots ont touché les cœurs et ont eu plus de portée ou d'influence. И он спросил, почему так? Et il demanda: mais pourquoi cela? Потому что одни и те же слова, буквально одна и та же информация, у нас одна и та же философия. Car c'était la même philosophie, les mêmes informations. И тогда Бхактивалабхатирта Махарадж, он ответил, что это правда, Гурудев служит самому Богу. Alors Bhaktivedanta Maharaj répondit: c'est la vérité, Gurudev sert le Seigneur lui-même. И все свои чувства он использует на служении Богу. Et il utilise tous ses sentiments pour le service de Dieu. И поэтому на его языке является сам Хари, как Харикатха. Et c'est la raison pour laquelle la Harikatha, que Hari lui-même apparaît sur sa langue en tant que la Harikatha. И поэтому мы можем понять, что настоящая Харикатха, она исходит из уст чистого преданного. Et nous pouvons en conclure que la Harikatha véritable émane des lèvres d'un pur dévot. И также мы должны понимать, что насколько трудно найти человека, который сможет дать настоящую Харикатху, насколько трудно найти чистого преданного и вайшнава. Nous pouvons aussi comprendre à quel point il est difficile de trouver une personne qui pourra donner une pure Harikatha. Настолько трудно найти человека, который будет слушать внимательно и который сможет принять эту Харикатху и понять, что это Харикатха. Et il est également si difficile de trouver une personne qui pourra écouter cette Harikatha, la comprendre. И понять, что это и есть Харикатха, что это сам Господь. Comprendre que c'est le Seigneur lui-même, que c'est la véritable Harikatha. Потому что мы слышим, но мы не слушаем. Car nous entendons, mais nous n'écoutons pas. И это качество нужно также развивать. Il faut également développer cette qualité-là. И Бхактивалабхатирта Махарадж, он говорит, что очень трудно слушать по-настоящему. Bhaktivedanta Maharaj dit qu'il est en vérité très difficile d'écouter véritablement. Мы иногда хотим спать, нам нужно идти в туалет, что-то делать, какие-то дела, и мы просто уходим. Parfois, nous avons envie de dormir, aller aux toilettes, et nous partons. И также он говорит о том, что
что говорят вообще непреданные, что говорят материалисты. Они говорят какие-то свои идеи, которые ничего не значат. De quoi parlent les matérialistes? Ils parlent de leurs idées qui n'ont aucune signification, oui. Они создают какие-то свои философии, свои идеи, и это не может повлиять никак на нас. Ils créent leur philosophie, leurs propres idées, qui ne peuvent d'aucune manière nous influencer. И также он говорит о том, что есть разные виды преданных и разные виды самопредания преданных. Il explique également qu'il existe plusieurs types ou catégories de dévots et plusieurs manières dont ils peuvent s'abandonner. И он говорит о том, что Друва, Прахлад, Хануман, Ядавы — это преданные, но у них есть разные уровни самопредания Господу. Et il continue en disant que Dhruva Maharaj, Prahlada Maharaj, les Yadava sont tous des dévots du Seigneur, mais ils ont une manière différente de s'abandonner à lui. И таким образом прославление Хари также будут отличаться. То есть уровни разные есть Харикатхи тоже. Et ainsi, la Harikatha sera différente et le niveau de glorification sera différent aussi. И как раз высочайшие преданные Кришны — это гопи. Et les dévotes les plus élevés du Seigneur sont les gopis. И мы знаем о том, как Удава прославлял гопи. Et nous savons la manière de laquelle Uddhava glorifiait les gopis. И о том, как он прославлял как раз пыль со стоп гопи. Et comment il glorifiait la poussière des pieds des gopis. И мы должны следовать по их стопам. Nous devons suivre dans leurs traces. Мы должны слушать их наставления. Nous devons écouter leurs instructions. И когда мы даем Харикатху, мы должны повторять только то, что говорили наши вайшнавы, наш Гурудев. Et lorsque nous donnons la Harikatha, nous devons répéter et dire exclusivement ce que disait notre maître То, что мы spirituel. читали в священных писаниях. Enfin, les Vaishnavas, notre maître spirituel, ce que nous avons lu des Écritures. И таким образом мы следуем по стопам гопи. Et de cette manière, nous suivons dans les traces des gopis. Вот. Гора Прамананды.